Всем васап, пацаны, сегодня покажу, как установить Delta Client кряк. Качаем архив с нашего телеграм-канала, открываем C-диск, делаем папку с названием Delta Client, архив разархивируем и все, закидываем сюда. Должно получиться вот так. Дальше запускаем само приложение, сам кряк, ждем некоторое время. Прекрасно запускается. Майнкрафт работает. Вот это мы не закрываем на минусик, это можем закрывать. Вот сам Майнкрафт, сам Delta Client. Вуаля, все как видите, прекрасно работает. Настройки тут как бы настраиваем. Все, удачного пользования.